зовут. Смотри, Гила монстр. Гила монстр. Она спит. А, Лёш, ты видела этого? Не вижу, Лёш. Вот она сидит в пне. Видишь, голову высунула. А вон сброшенной кожей валяется. Вон еще, смотри, там он сидит.
Ой, красивенький. Я думаю, ядовитенький раз такого цвета. А почему их два? Да вон так же жир. Не, что-то где-то там что-то.